левой. России не быть под антантой. Левой, левой, левой. Глаз ли померзнет орлей? Не дам никому растоптать души белоснежный лоскут. Люди, вы не надо. Бросьте меня утешать. Все равно среди вашего ада мне уже нечем дышать. Карающий нож. Видишь, как кто-то на белое выплеснул черную ложь весь сказал он, друг, я твой. Сегодня мы собрались здесь, чтобы выразить свой протест против того безумия, которое сейчас происходит. Нам не кажется, что это нормально, вводить войска, захватывать телеканалы. Нам не кажется нормально, что по нашим улицам гуляют вооруженные люди. И нам не кажется нормальным, что Крым может присоединиться к Российской Федерации. Мы понимаем, что в этом случае нас ожидает полный запрет мирных собраний, нас ожидают репрессии и так далее. Мы знаем, что в России есть такое понятие, как экстремизм, и под него можно вести почти все что угодно. Поэтому сейчас мы прощаемся со свободой слова, свободой мирных собраний. Улица темна, и сыра немного страшно, но не суть. Лишь тени моих мыслей ведут меня в тот черный путь. Левой, левой.